Здравствуйте, уважаемые телезрители! С вами программа «Свежий погляд» и я, Артем Филипенко. Тема нынешней передачи, пожалуй, несколько отличается от традиционного формата. Поговорим об истории. В сентябре прошлого года Православная Церковь Молдовы единогласно утвердила инициативу по канонизации митрополита Гавриила в миру Григория Бенулеску Бадони. А в нынешнем году в Молдове торжественно отмечается 200-летие основания Кишиневско-хотинской епархии. Казалось бы, какое это имеет отношение к Украине, а уж тем более к Одесской области? Но в том-то и дело, что имеет, и самое непосредственное. Начнем с того, что созданная в 1813 году Кишиневская и хотинская епархия включала не только земли Бессарабии отошедшие к Российской империи после русско-турецкой войны 1806-1812 годов. В ее состав вошли также Одесса, Террасполь, Очаков. Одесса находилась в составе Кишиневской и Хотинской епархии вплоть до 1837 года, то есть 14 лет. Не менее знаковой является и личность митрополита Гавриила Бенулеску Бадони. Именно с ним связана мифическая дата основания Одессы, которую мы сейчас отмечаем. Напомню, что это тот самый митрополит Гавриил, который, согласно известному историку Аполлону Скальковскому, 22 августа 1794 года по старому стилю заложил первые камни для первых одесских храмов и провел первую борозду для фундаментов городских строений. Уже к празднованию столетия Одессы версия Скальковского была подвергнута критике. Разгорелись нешуточные споры между историками церкви о том, был или не был 22 августа 794 года митрополит говорил в городе. Тем более, что документы свидетельствовали о том, что первые четыре храма были заложены в 1795 году. Это Свято-Троицкая церковь, Николаевская церковь, в будущем Спасо-Преображенский кафедральный собор – церковь Святой Екатерины и церковь Александра Невского. Дату закладки в 1795 году подтверждает и доска из фундамента Александровской церкви, хранящейся в Одесском историко-краеведческом музее, где упомянуто имя митрополита Гавриила. Но, честно говоря, не столь важно, произошла ли закладка первых храмов в 794 или 795 году. Важно другое митрополит Гавриил, стоял у истока рождения нашего города. При его непосредственном участии или по его благословению были заложены его первые храмы. И он по праву может быть признан одним из отцов-основателей Одессы и его покровителей. И воссозданный Сфасопреворженский собор, который является одним из символов города, был заложен именно им, а достроен при непосредственном участии его ученика, настоятеля собора Протеерея Петра Куницкого. <music> Говоря об основателях и первых правителях Одессы, чаще всего вспоминают имена Иосифа Дерибаса, Франца де Валана, Армана Эммануэля де Ришелье, Александра Федоровича Ланжерона, Михаила Семеновича Воронцова. Но о человеке, который стоял у духовных истоков города и по праву считается первым архипастором Одессы, знают крайне мало. На момент основания Одессы митрополит Гавриил был митрополитом Екатеринославским. Но уже к тому моменту его жизнь изобиловала событиями, зачастую драматического характера. Уроженец Трансильвании, румын, а по мнению других историков молдаванин по происхождению, Григорий Бенулеско-Бадони после учебы в местных школах поступает в Киевскую академию. Это было не таким уж редким явлением. Многие выходцы из дунайских княжеств Молдавии и Валахии обучались в Киеве в академии, основанной молдаванином Петром Могилой, он же Петру Мовилы. Со своей стороны и выпускники Киевской духовной академии внесли немалый вклад в дело православия в княжествах Молдавии и Валахия, из которых впоследствии появились современная Румыния и Республика Молдова. Достаточно упоминания имен двух уроженцев Украины. Деятельность старца Паисия Величковского была связана со Святодуховым монастырем в Буковине и немецким монастырем в Молдавии. Его переводы трудов святых отцов с греческого на славянский длительное время были единственными в России. Известный книжник Михаил Стрельбицкий, поселившийся в Молдове в середине XVIII века и проживший там более 50 лет, развернул активную издательскую деятельность, способствуя распространению как духовной, так и светской литературы. В 1789 году в типографии им был отпечатан славяно-молдавский словарь. Публиковались календари и прочая переводная литература. Своими трудами эти подвижники готовили почву для возрождения позиций православия в Молдавии, способствовали активизации русско-украинско-молдавских духовных связей. В 1781 году Григорий был рукоположен в монахи и принял имя Гавриил. Под этим именем он и стал известен. Ему было суждено сыграть важную роль в планах Российской империи по установлению контроля над княжествами Молдавия и Валахия, находившимися в зависимости от Турции. В 1791 году закончилась очередная русско-турецкая война по которым к России отошел так называемый Очаковский край, где было расположено поселение Хаджибей, будущая Одесса. Но на тот момент будущий архипастырь находился далеко от тех мест. При содействии российского командования он был назначен молдавским митрополитом. Правда, пробыл он на этом посту недолго. Его назначение не было признано ни Стамбулом, ни новым господарем Молдавии Марузи. Гавриил был арестован и посажен под арест. Российская дипломатия приложила немало усилий для освобождения митрополита. Вскоре после того, как он вернулся в Российскую империю, он был назначен руководителем Екатеринославской епархии, в которую входил и присоединенный Очаковский край. После этого Гавриил стал митрополитом киевским и галецким – где сыграл значительную роль в укреплении позиций православия на землях правобережной Украины, присоединенных к Российской империи после разделов Речи Посполитой. После ухода в отставку жил в Одессе, а затем в Дубасарах. Звездный час митрополита наступил после начала русско-турецкой войны 1806-1812 годов. В 1808 году он был назначен экзархом Молдавии и Валахии проводил активные церковные реформы при содействии своих соратников, уроженцев Украины Дмитрия Сулимы, Петра Куницкого, Феодора Малявинского и других. В результате Бухарестского мира к Российской империи отошло междуречие Дуная, Днестра и Прута, область, получившая название Бессарабии. Часть этой территории сегодня является частью Одесской области. По инициативе Гаврила была создана Кишиневская и Хотинская епархия, в которую, как уже говорилось, вошла и Одесса. Митрополит развернул активную деятельность в Бессарабии. В январе 1813 года была официально открыта Кишиневская семинария. В прошении об основании семинарии митрополит Гавриил предусматривал, чтобы в этом церковном учреждении преподавался молдавский национальный язык, чтобы учащиеся могли на этом языке проповедовать народу Слово Божье и добрые нравы. Вскоре в семинарии было разрешено и обучение светской молодежи. Стоит отметить, что другое светское заведение на территории Кишиневско-Хотинской епархии, Ишельевский лицей в Одессе, был создан на год позже. А до создания Херсонской духовной семинарии в Одессе в 1838 году Кишиневская семинария была основным учебным заведением для южных регионов Российской империи. Например, в 1828 году из 54 учеников 45 были выходцами из Херсонской губернии, в первую очередь терраспольского уезда. Была открыта также типография, в которых печатались как церковные, так и светские книги. И здесь нельзя не вспомнить в Новой Одессе, Именно в период пребывания Бенулевской Бадони во главе Кишиневской епархии относится и основание первого в Одессе монастыря. На землях, подаренных церкви молдавским помещиком Александром Теутулом, было основано в начале архиерейское подворье, а затем мужской монастырь. Однако возглавить строительство суждено было уже преемнику владыки, архиепископу Димитрию Сулиме. Митрополит Гавриил скончался в 1821 году. Его наследие не раз подвергалось серьезным испытаниям. Достаточно вспомнить судьбу храмов и монастырей, заложенных митрополитом. Как известно, Одесский Спасо-Преображенский собор был достроен еще при его жизни и освящен в 1808 году. В 1837 году с образованием Херсонской епархии Одесса становится ее центром, а Спасо-Преображенский собор становится кафедральным. К началу 20-го столетия он является главным храмом юга Украины. После Октябрьской революции храмы и монастыри Одещины стали жертвой развернутой большевиками антирелигиозной и антицерковной кампании. В 1936 году был варварски разрушен Спасо-Преображенский собор. Была закрыта Свято-Троицкая церковь и Свято-Успенский мужской монастырь. Они были открыты вновь либо во время Второй мировой войны, либо после ее окончания. В 1999 году началось восстановление Спаса Преображенского собора, и 6 января 2008 года состоялась первая служба в Верхнем храме. Дела Бенулеску Болонии принадлежат истории, и все же он современен. И современность его не только в том, что после десятилетий господства антирелигиозного тоталитарного режима вновь возрождается православие и интерес к истории церкви. Митрополиту Гавриилу судилось оставить глубокий след в истории молдавского народа. Во многом именно благодаря его организаторской и просветительской деятельности православная церковь на территории современной Молдовы, да и в украинском придунаве пошла путем, отличным от пути православной церкви в Молдавии и Валахии. После обретения Молдовы независимости Одна из центральных улиц Кишинева получила название в честь митрополита Гавриила Бенулеско-Бадони. К сожалению, в Одессе, городе, с которым связаны этапы жизни митрополита, и который многим ему обязан, пока нет улицы его имени. А ведь зря. 19 век в истории Одессы связан не только с именами выдающихся администраторов, губернаторов и градоначальников. – это эпоха выдающихся церковных деятелей. Глав Херсонской епархии Гавриила Розанова и Иннокентия Борисова. Первого ректора Херсонской семинарии – ученого-востоковеда Порфирия Успенского. Ученого-историка и героя обороны Севастополя Арсения Лебединцева. И многих других. Одесса вернула себе исторические названия многих улиц. В этом наш город выгодно отличается от некоторых других городов, сохранивших в своей топонимике имена большевистских вождей. И все же есть немало улиц с безликими названиями. И чем тратить силы на переименование улицы Ивана и Юрия Лыб, наверное, стоило бы уделить хоть чуточку внимания истории города и людям, которые эту историю творили. Митрополит Гавриил Бенулеску Бадуни является одной из тех выдающихся фигур, которая объединяет народы. Именно поэтому ей, наверное, стоит уделить внимание. На этом я прощаюсь с вами. Следующую передачу будет вести мой коллега Игорь Киселев.